Всем привет! Сегодня на ремонте у нас телефон Huawei Nova 2 с неисправностью разбит экран, искаженное изображение. Будем менять дисплей и приступим к разборке. Сейчас мы нагреем телефон на сепараторе при 80 градусах в течение минут 3-4 и будем отклеивать дисплейный модуль. Вот, телефон расклеили. Теперь отсоединяем дисплейный модуль и будем устанавливать новый. Отсоединяем коннектор батарейки. И шлейф дисплея. Сейчас подключим новый дисплей, проверим его работоспособность. Потом вычистим рамки по периметру и будем вклеивать уже новый дисплей. Итак, после того, как проверили дисплей, сейчас будем собирать телефон и устанавливать дисплей уже в телефон, чтобы он надежно держался, поскольку мы его проверяли в подвешенном состоянии. Дисплей работает. Все отлично. Так что выключаем телефон. И будем сейчас приклеивать дисплей. Первым делом соединяем шлейф батареи. Далее дисплей. И наносим клей на дисплей. А еще лучше нанесем сразу на рамку.
И все. Сейчас будем устанавливать дисплей. И вклеиваем дисплей в рамки. Ну а теперь сейчас положим под пресс телефон на 5-6 часов, и можно будет выдавать клиенту. Вот такой получился ремонт. До новых встреч, пока, увидимся в следующих видео.